Сьогодні в нас в гостях керівник групи по роботі з громадськістю державного підприємства «Криворізька теплоцентраль Дудніченка Дмитро. А поговоримо ми сьогодні про роботу цього підприємства по економії теплової енергії. Отже, перше запитання до вас, Дмитро. Яка існує структура втрат теплової енергії на підприємстві? Добрий день. В цілому, так, да, будь-яку теплоенергетичну систему условно можна розбити на три участки. Участок производства тепловой энергии, участок транспортировки тепловой энергии и участок потребления тепловой энергии. Каждый из этих участков имеет свои характерные виды потерь. И сейчас мы поговорим конкретно о сумме тех потерь тепловой энергии, которые они имеют. То есть на участке производства в целом теряется от 2 до 2,2% тепловой энергии. А текущее оборудование, то есть котельное оборудование, в принципе, есть на предприятии котлы. Более новые есть на предприятии котлы 40-50-х годов, КПД которых в принципе ниже, чем КПД самых новых котлов, но также работа в порядке 80-85%, что является тоже в принципе нормальным показателем. Про модернизацию котлового оборудования поговорим немножечко дальше. Что касается потерь при транспортировке тепловой энергии, они составляют от 5 до 13%. И самые значительные потери. При потреблении тепловой энергии и они составляют от 30 до 50%. Опять же, давайте разберем производство тепловой энергии от самого начала до самого конца и какие факторы могут влиять на производство тепловой энергии и на энергоэффективность ее. Же. В первую очередь, главным звеном, естественно, на участке производства тепловой энергии является котлоагрегат. А кпд котлоагрегата, в принципе нами доведен до максимума. И всеми возможными средствами мы попытались на протяжении межтопительного периода выполнили значительное количество работ по подготовке этого котельного оборудования, а именно комплексное обследование котлоагрегатов, режимная наладка котлов с инвентаризацией вредных выбросов, разработаны режимные карты работы котлоагрегатов на различных нагрузках и мероприятия, которые обеспечивают работу котлоагрегатов только в экономичном режиме. Так как мы уже, естественно, знаем о том, что потребление природного газа нужно было сократить максимально, и мы выполнили все возможные мероприятия, которые позволяли нам наши денежные средства, ну и, естественно, из тех материалов, которые у нас были. А самые какие-то заходы вы проводили ну, в уже... период, да. Пока мы говорим о котельном оборудовании, также мы еще выполняли чистку наружных и внутренних поверхностей котлов. Все котельные оборудованы рабочими приборами контроля и регулирования. Также была оптимально настроена автоматика котла агрегатов. Было выполнено еще большой ряд мероприятий, но я думаю, что сейчас <клес> был выполнен еще большой ряд мероприятий, Но конкретно основные я вам уже назвал. И также еще было проведено значительное количество наладочных работ, которые уже являются в принципе, техническими терминами, и э, обычному гражданину не совсем будет интересно их услышать: Ясно. А что стосується мереж? какие там втраты и що робить підприємство, чтобы э, зменшити втраты на мережах? Ну опять же, тепловая энергия, да, которая в принципе производится с большим КПД. она уже потом передается в тепловые сети. Тепловые сети есть двух типов. Есть магистральная, есть внутриквартальная. Тепловая энергия, переданная в котельный, в теплоносителю поступает теплотрассу, следует на объекты потребителей. Величина КПД данного участка обычно определяется следующим. КПД сетевых насосов, потерями тепловой энергии по длине теплотрасс, периодически возникающее во время аварийных и нештатных ситуаций утечки теплоносителя, Потерями тепловой энергии, связанными с правильностью распределения тепла между объектами-потребителями и гидравлической, настроенно гидравлической настроенностью теплотрассы. Также очень важным фактором является, естественно, теплоизоляция наших магистральных внутриквартальных сетей. Что касается подготовки именно наших сетей, то за текущий межотопительный период, за период подготовки к новому отопительному сезону, нами было выполнено рекордное количество ремонтных работ а также рекордное количество работ по теплоизоляции. Заизолировано более 14 километров. Также, что самое важное, мы продолжаем вести работы в этом направлении. Даже сейчас на протяжении отопительного сезона, хоть и действует постановление 217, которым ограничены абсолютно все денежные средства, которые поступают на предприятие, мы находим какие-то варианты, ищем какие-то возможности для того, чтобы проводить изоляцию нашего теплового хозяйства, то есть наших сетей. Ну, і поки що погода сприяє цій роботі. Звісно, коли це дозволяють погодні умови, і, звісно, фінансові умови також. Я знаю, що ви міняли і насоси на більш ефективні і ставили управління автоматичне управління роботою самих котлів. Так, совершенно вірно. На підприємстві було впровадлено ряд устройств, які дозволяють підвищити енергоефективність на дуже високий рівень, тож Из последнего было внедрено насосное оборудование Вилла, которое является просто передовым на рынке насосов и, в принципе, позволяет снизить затраты на электроэнергию до рекордной отметки. То есть КПД очень высокий. Также на предприятии разработан и внедрен программный комплекс информационно-графическая система сетей теплоснабжения город Кривой Рог. А что данная программа позволяет? Автоматизировать теплогидравлические расчеты, разрабатывать мероприятия, направленные на устранение недостатков, системы, снижение аварийности системы, планировать и моделировать перспективное развитие системы теплоснабжения. То есть, в принципе, этот вопрос является очень актуальным да, для того, чтобы мы могли как-то разработать на примере, перед тем, как проложить где-нибудь какую-нибудь теплотрассу или же как-то наладить, возможно, гидравлический -то режим. То есть это все смоделировать в компьютерном режиме. У нас на предприятии внедрен этот очень мощный вычислительный комплекс, и в принципе нам он значительно повысил эффективность нашей работы, потому что все наши потом мероприятия и действия они являются уже как бы проверенные. И мы знаем, что мы точно можем здесь их внедрять, и здесь мы получим какое-то определенное повышение энергоэффективности или же улучшение качества работы. Поэтому эти все системы, они являются как бы частью из тех, что можно внедрить. Но также стоит не забывать то, что дебиторская задолженность предприятия составляет около 1 миллиарда, миллиарда гривен. То есть, если нам заплатят эти деньги, естественно мы выполним значительное количество работ по модернизации нашего оборудования, наших сетей, потому что рынок уже полон инновационными решениями в этой области. Но самыми значимыми являются, конечно, замена котлов. Но это самые дорогостоящие в свою очередь. Также мы будем работать по замене теплотрасс, если по мере нахождения средств. Вы можете будувати и окремые э локальные э котельные, там, где объект на значному от від, э, э, самой котельной. Скажем, пока такие перспективы развития сложно обсуждать, потому что сейчас с такой сложной экономической или предприятие ситуации э, работа, которая потребует такого значительного количества денежных средств, пока не приходится рассматривать. Да, на предприятии разрабатывается инвест программа, которая утверждается потом совместно с национальной комиссией, но в целом э, мы туда включаем как бы приоритетное место замена наших тепловых сетей. И на рынке очень сейчас интересно появилось предложение. Тепло трубы уже теплоизолированные предварительно, то есть в принципе с внешней полиэтиленовой оболочкой и предназначены для подземной бесканальной прокладки, а также есть для надземной прокладки, которая также уже предварительно приходит в оболочке. То есть они не обладают такой изоляцией, как мы сейчас видим. КПД этих труб очень высокий, в принципе, чуть ли не в 8-10 раз выше, чем текущих тепловых трасс. Но Опять же, стоимость внедрения. Это все требует денег, и как бы нужно рационально понимать, то есть, где этот участок необходим, и так далее. Пока выполняем те работы, которые нам позволяют денежные средства. Это является Теперь поговорим про наибольшие втраты, это втраты. на объектах споживателей. Что касается энергоэффективности объектов потребления тепловой энергии, да, там нужно проводить самое значительное количество работ. И, к сожалению, проведение этой работы не в компетенции Криворожской теплоцентрали. Я поговорю структурно о том, о тех мероприятиях, которые должны быть внедрены в первую очередь, и которые могут быть внедрены в принципе в дальнейшем. То есть в принципе всегда начинать повышать энергоэффективность дома следует с установки счетчика тепловой энергии, для того, чтобы понимать, какое количество теплоносителя приходит на дом, сколько дом потребляет и сколько из него выходит. От этой информации и нам ее полезно узнать, и также и потребителям, которые работают над повышением энергоэффективности дома. Мало того, что счета затопления, в принципе, тоже сократятся. А что касается повышения энергоэффективности, то есть тут тоже можно, в принципе, структурировать на несколько частей. То есть теплоэффективность самого дома – межпанельных швов, утепленность подъездов, дверных, каких-то а, помещений и так далее, каких-нибудь подсобных. Далее, энергоэффективность квартир, ну энергоэффективность каких-то уже а, самих а, труб внутридомовой системы, которые, по которым, в принципе, и течет теплоноситель. Что касается теплоизоляции зданий, значительные потери тепла проходят через старые окна, неутепленные стены, щели в межпанельных швах, незакрывающиеся подъезды, холодные чердаки, и подвалы зданий – и так далее. Ну, эту информацию и так все люди знают. Что касается повышения энергоэффективности самого предприятия и что есть в планах, опять же, разрабатывается инвест-программа, также запланировано провести изоляцию 43 километров теплотрасс. Опять же, мы как бы обращаемся уже, обращались неоднократно к нашим потребителям и говорили им о том, что мы нуждаемся как-никак сейчас в денежных средствах для того, чтобы проводить модернизацию и какую-либо работу до аварийных, на которые иногда не хватает также сейчас денег. Да, мы прекрасно понимаем, что платежная дисциплина падает, и мы принимаем все возможные мероприятия, что касается а, информированности людей и повышения платежной дисциплины, потому что мы в первую очередь нацелены получить деньги за предоставленную тепловую энергию. А как на разве платежная дисциплина у вас в чем росте? В целом, задолженность, как я уже говорил, составляет 1 миллиард, из них 900 миллионов ⁇ это долг к В целом, остальные 100 миллионов. Это задолженность населения и физических, предпри... физических лиц предпринимателей и юридических. Я хочу в то сколько платить на разе Процент да. оплаты населением потребленной тепловой энергии составляет около 72%. Это в среднем на 10% ниже, чем в прошлом отопительном сезоне. Да, тут нельзя не сказать о платежной дисциплине ЖСК и Смд Кривого Рога, тех именно районов, которые обслуживают. Криворожская теплоцентраль, это Долгинцевский, Саксаганский, Жовтневый и Ингулецкий район. Их платежная дисциплина в среднем составляет 45%. Это является самым низким показателем по Украине. Мы же, в свою очередь, уже разработали ряд мероприятий, как поощрительных, так и других, для того, чтобы хоть как-то работать в ЖСК, но в целом пока нас люди не слышат. Мы же сейчас разработали программу, и согласно действующего законодательства, закона Украины про теплоснабжение, и других законов правил использования тепловой энергии, согласно договоров, которые с нами заключены между ЖСК, мы намерены ограничивать снабжение тепловой энергии для тех домов ЖСК, которые в этом отопительном сезоне не совершали проплат за уже потребленную тепловую энергию. В целом ситуация просто поражает, потому что прошло уже около трех месяцев, и мы еще не получили ни одной гривны. Нам сложно пока сказать компетентно о том, как распределяются председатели денежными средствами, которые получают они от своих э, жителей, своих домов. Но в целом мы этих денег не видим. Поэтому будем работать в том ключе, которым нам предписан законодательством и будем двигаться в этом направлении. И это еще э, треба еще у вас э, тарифы на тепловую энергию не е самыми большими в городе. Да, совершенно верно. Мало того, то есть, в принципе, они могут конкурировать с средними любыми другими городами по Украине. Тариф 10 гривен 92 копейки за один квадратный метр по норме, 375 гривен 88 копеек за одну гигакалорию является, в принципе, значительным. Является очень, в принципе, обоснованным и конкурентоспособным тарифом на территории всей Украины. Поэтому, так как у нас есть лояльные тарифы, просим и людей относиться опять же, согласно действующего законодательства, потому что в законе четко приписана обязанность людей оплачивать потребленную тепловую энергию. Ну, также просим понять ситуацию, которая существует на предприятии, и о тех мероприятиях, которые необходимо выполнить, как бы все упирается в это. Грубо говоря, люди же сами ограничивают проведение работ по энергоэффективности нашим предприятиям. Поэтому будем работать в этом ключе. Я дякую вам за цікаву розмову і хочу додати, що підприємство, як ви бачите, працює стабільно, розвивається, незважаючи на існуючі економічні складності в країні і надає нам таке нам потрібне тепло. А я хочу подякувати нашого співрозмовника за цікаву розмову. До побачення.